Согласно статистике, около четверти всех людей на Земле храпят. Причем с возрастом число храпящих людей возрастает. Помимо того, что храп сам по себе явление неприятное для окружающих, человеку храпящему он тоже доставляет немало проблем. О том, чем опасны состояния, связанные с храпом, и как вылечить храп, мы беседуем с врачом-оториноларингологом высшей категории, кандидатом медицинских наук Евгением Михайловичем Фуки, ведущим прием пациентов в СМ-клиника на улице Ярцевская и на Сенежской улице. Здравствуйте, уважаемый Евгений Михайлович. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как возникает храп, какова природа этого процесса? Физической основой храпа являются механические колебания мягких тканей глотки. Нёба, нёбного язычка, миндалин. Природа храпа многофакторная. Так, затруднение носового дыхания провоцирует храп, заставляя человека дышать через рот. Избыточная масса тела также способствует жировым отложениям в мягких тканях глотки, что приводит к утолщению этих тканей и сужению дыхательного пространства. Существуют и анатомические предпосылки храпа. Это маленькая и смещенная кзади нижняя челюсть и многие другие факторы. Скажите, чем опасны состояния, связанные с храпом? Храп является тревожным сигналом, поскольку он может осложняться синдромом обструктивного апноэ сна. При развитии этого синдрома храп сопровождается паузами, остановками дыхания. При этом резко нарастает гипоксия и метаболические нарушения. А если появляются остановки дыхания, то в кровь компенсаторно выбрасывается адреналин, заставляющий в экстремальном режиме работать на износ сердца. Поэтому в такие моменты резко повышается риск гипертонического криза и других неблагоприятных сердечно-сосудистых событий. В результате ночной гипоксии сон становится неэффективным. Вместо восстановления сил человек просыпается разбитым, уже утомленным. Какие методы диагностики причин храпа применяются вами в СМ-клиника? Прежде всего, это эндоскопическая диагностика носа и глотки, компьютерная томография околоносовых пазух. Прикладное, уточняющее значение имеют такие методы, как респираторный мониторинг и полисомниография, позволяющие оценить насыщение крови кислородом и другие параметры организма во сне. Сомнолог оценивает характер сна, эпизоды апноэ, такие характеристики, которые позволяют изучить динамику проблемы на фоне лечения. В каких случаях в процессе диагностики, помимо врача-оториноларинголога, участвует, например, врач-сомнолог? Участие сомнолога необходимо при диагностике и лечении всех случаев осложненного храпа, когда имеется синдром обструктивного апноэ сна, при сопутствующей тяжелой сердечно-сосудистой патологии и, главное, при расстройствах, собственно, сна. Вот тогда-то участие сомнолога действительно необходимо. Диагностика проведена. Предположим, консервативное лечение пациенту не показано. Ему рекомендовано хирургическое лечение, операция. Расскажите, пожалуйста, о методиках, которые вы применяете для хирургического лечения храпа. Хирургия храпа должна быть персонифицирована и направлена на устранение физической основы храпа. Так, если имеются проблемы с носовым дыханием, нужно корректировать носовые ходы. Если же имеется гипертрофия миндалин, помогает тонзиллэктомия. Если провисает небная занавеска, выполняется коррекция мягкого неба. Необходимо создать большее пространство в дыхательных путях, что позволяет частичное удаление небной занавески и небного язычка. Полным людям желательно снизить массу тела, тогда и операция будет более эффективная. А в принципе, в современном хирургическом арсенале у нас не только скальпель, но и ультразвук, и лазер, и радиоволновой нож. То есть все методики, которые позволяют сделать операцию максимально бескровно, безболезненно и быстро. Скажите, в чем заключается разница между методиками, которые вы назвали? Разница прежде всего в точке приложения нашего лечебного воздействия, и разница в тех технологиях, в тех методах хирургии, которые могут быть применимы к каждой конкретной локализации. К сожалению, не существует единой, универсальной для всех операции, которая может избавить человека от храпа. Просто удаление небного язычка
какому-то пациенту поможет, а какому-то, наоборот, может навредить. Какому-то пациенту нужна операция на горле, кому-то на носу, кому-то и на горле, и на носу. То есть хирургия должна быть персонифицирована в зависимости от каждого конкретного клинического случая. Но мы можем, благодаря современным методикам, благодаря современной технике, которая имеется в холдинге, сделать все бескровно, безболезненно, чтобы пациент максимально быстро вернулся к привычной активной жизни. Еще раз повторюсь, храп – это результат разных причин. Храп – это сумма разных патологических слагаемых. Бывает так, что одно слагаемое является приоритетным, и устранив его, проблема храпа будет решена также. В чем заключается подготовка к операции и сколько длится послеоперационный период? Подготовка стандартная – это лабораторные исследования. Послеоперационный период можно разделить на ранний послеоперационный период в течение 2-3 суток после операции и поздний 2-3 месяца. Но в принципе болезненные ощущения проходят в течение 5-7 дней. Это зависит от характера операции, которая будет выполнена. Скажите, что делать, если пациенту в силу противопоказаний, например, возраста, нельзя делать операцию, не показана хирургическая операция? Существуют ли методики, если да, то какие, которые приходят на помощь врачу лору? Да, в таком случае приходят на помощь такие аппараты, как СИПАП, БИПАП, ТРИПАП. То есть фактически это как аппараты искусственной вентиляции легких, портативные, которые в буквальном смысле закачивают в пациента воздух. Это первое. А второе, бывает, что избыточная масса тела, ожирение тяжелой степени, тогда на помощь приходит бариатрическая хирургия. Сначала пациент снижает массу тела, а затем мы беспрепятственно выполняем свое хирургическое вмешательство. Большое спасибо, Евгений Михайлович, что ответили на наши вопросы. Спасибо вам, вопросы действительно очень актуальные. Ко мне приходит множество пациентов, чтобы я решил эти проблемы. Поэтому, уважаемые зрители, если в вашей жизни появился храп, знайте, это не просто неприятный звуковой феномен, это опасное для жизни явление, которое может не только разрушить семейную жизнь, но и привести к ухудшению состояния здоровья. Прошу вас, записывайтесь, всех жду на приеме. Спасибо за внимание.